Обожаю орешки. Макадамия вообще очень мне нравится на вкус. Напоминает белый шоколад. Просто объедение. Взяла такую вот баночку, 450 грамм. Можно взять 900 грамм в пакете. Здесь специальный ключик. Открывать орешки. Решила украсить торт. Делала на 8 марта тортик бисквитный. Пропитала его хорошенько. Сгущенное молоко. Также вареное сгущенное молоко. Банан и сметана. Тортик всем понравился. Орешков порченых не было.